Салют, мужик! Где? Что где? Салют. На улице. Салют, салют, салют. Опять наеба. Почем машина? 550 000 рублей. 550 рублей? 550 000 тысяч рублей. А чё так дорого? Золотой мотор. Серьезно? Я сам видел. Не, ну если он видел, то точно золотой. Мага, выходи. Что надо? Угонять машины идем? Я пас. У меня есть машина. Откуда? Промо шейх вел. Ромо Шейх. Беспредельщики.